Як і зазвичай у цій порі на цьому каналі ви дивитесь Лозівську панораму у студії працює Вадим Гоч. Мої вітання у п'ятницю. Лозівський міський голова Сергій Степанов зробив заяву міським засобам масової інформації. Уважаємо колеги, депутат Лазавського городського совіта, колеги, друзі, земляки, громада, вчора, 5 сімтября 2014 року, на засіданні актива депутатської фракції Наждум Лазавая. депутатами, членами партии регионов принято очень важное, непростое, ответственное и взвешенное решение о выходе из партии регионов. Наше решение мотивировано рядом политических, экономических и социальных событий. Партия регионов, как партия власти, не смогла обеспечить целостность государства и стабильность его социально-экономического развития. На сегодня высшее партийное руководство отсутствует, Произошел развал фракции Верховной Ради Украины, практически разорваны все внутрипартийные связи и отношения. От некоторых политиков, членов партии регионов звучат высказывания, призывы, которые могут привести к расколу нашей страны. Поэтому мы заявляем, возможности представлять партию регионов исчерпаны. Мы заявляем, сегодня вся наша деятельность должна быть направлена на стабильность и порядок в городе. Уважаемые земляки, я Степанов Сергей Лазовской, городской голова, понимая всю полноту ответственности за данное решение перед лазовчанами, которые дали мне право управлять городом, заявляю. Все мои усилия, мораль, полномочия будут направлены на конструктивную, объединяющую работу с депутатским корпусом, исполнительным комитетом, общественными и политическими организациями на социально-экономическое развитие города и благосостояние громады.